Мої ну вітання, друзі. Це ранок на п'ятому мене звуть Яніна соколова. Я абсолютно щаслива, що маю можливість зараз, сидячи з рівною спиною, без жодних болей в спині, з вами розмовляти і дарувати вам важливу інформацію, яку просто зараз у вигляді Юрія Бондарюка, це лікар-вертебролог. Ми вам продемонструємо. Власне сьогодні говоримо про. Болі, болі, які виникають в наших спинах, з чим вони пов'язані? А як до цього ставитись? Чи є жахи щодо гриж та знаєте? Зараз дуже розповсюджена думка, що більшість українців страждають на біль в спині через грижу. От пан Юрій має можливість спростувати це або підтвердити. Мої вітання, дякую, що до нас прийшли. Юр. ну Ді. взагалі, в цілому, основна проблема болі в спині в людей українців, які до вас приходять на прийом. З чим це пов'язано? Значит, большей частью вот, в, в, настоящее время это связано, 90% где-то случаев всех, боль в спине связана с неспецифические, так сказать, боли. Это в основном гиподинамия, неправильный образ наш, нашей жизни. Uh -huh. Это вот где-то 90%. Около 5% отнесем это, да, действительно, это грыжи, как вы сказали, межпозвонковых дисков, и 5% как вот сейчас принято считать, это то есть, специфические заболевания, mm -hmm. это э, травмы позвоночника, ревматические процессы. Не надо забывать mm -hmm. об онкопроцессах, не надо забывать о э, туберкулезном процессе, который требует э, такого, ну, специфического mm -hmm. лечения. А вот эти все неспецифические боли в спине, ну, это ну, связано заболеваниями мышц, связок, мелких суставов позвоночника. Вот смотрите, Юр, у нас есть статистика. В 40 лет 60% людей хотя бы раз в своей жизни сталкивались с такими э, стрелами да, в спине, с болями. И это, конечно, может связано, как вы сказали, в связи с нашим малоподвижным образом жизни. В основном там офисные работники. Да. Ну, вот я, например, да? Я целый да. день да, сижу в да, кресле. Правильно, вот, правильно. Вот, вот прекрасно, казалось бы, да? Комфортно, чистенько, да. кормят хорошо, вы приходите. Но в то же время физическое мое здоровье, ну, наверное, не на пять, так точно. На поширеннейших воробах хребта, дрозицах, рыжа, меж хребцевого диска, выкрывление хребта, порушения поставы, кифоз, остеопороз, остеохондроз і сколіоз, це така статистика опитування людей, які мають проблеми зі спиною. За вашою статистикою, як нам бути з чим пов'язано, окрім нашого такого статичного способу життя? З чим пов'язане лікування, має бути спини, і що а... має нас на... натякнути на думку, що нам треба бити на сполох, окей, є маячок, щось не так в спині? Я вам хочу сказати, як тільки з'являються якісь неприємні відчуття в спині, треба до крючу спеціалісту. Угу. чтобы сразу определить, что это либо это связано действительно просто с образом жизни, надо его поменять, быть mm -hmm. более активным. Или это действительно уже есть процессы, которые разрушают межпозвонковые диски, связаны с остеохондрозом, с грыжами. Тем более, что вот как вот люди считают, если им ставят диагноз грыжа, они сразу пугаются, все это уже как, mm -hmm. как приговор. Это не приговор. Есть методика лечения грыж без операции, прекрасная методика, которую мы уже используем не один десяток лет. Вот. А с чем И... она связана, в чем суть этой методики? Ну, я не буду сильно так распространяться. Не, не распространяйтесь Там... в двух словах. Что Там идет, такое? значит идет и вертебральный массаж, и мягкие техники мануальной терапии, mm -hmm. и энзимотерапия, и гомеопатические средства мы применяем, и применяем хондропротектор обязательно. Тут главное на первичном этапе сразу же побороть вот этот вот болевой синдром, чтобы не произошла хронизация процесса, потому что если человек запускает этот болевой синдром, хронизация идет процесса, то тогда уже назначаем успокаивающие препараты. Укрепить спину детям, вот ваши советы, когда к вам приходят родители с детьми, каким образом, какие виды спорта позволяют укрепить спину? Ну вы знаете, легкая атлетика, плавание, тут главное, чтобы не переусердствовать, потому что некоторые хотят из своих детей сделать спортсменов. Все, вот, да он должен быть у меня лучше всех. А вот человека нет таких данных происходит срыв это не надо делать все должно как говорится, в меру. как я всем говорю в меру постепенно uh -huh. Uh -huh. как одесситы говорят по Деребасовской гуляют постепенно поэтому здесь то же самое надо все потихонечку все развитие ребенка а потом я вам хочу сказать за последние годы я уже уже практикую более 30 лет увеличилось очень ну, не знаю там в процентном отношении не буду вам говорить точно уже сейчас не помню uh -huh. сколиотическая болезнь а что это такое? Это сколиоз. Сколиоз сейчас же, в открытую говорят это сколиотическая болезнь. Вот. Это связано, во-первых, может, и с экологическими факторами. Ну, то есть, то есть мы влияем на матушку природу, матушка природа mm -hmm. влияет на нас. Тем более, что я вам хочу сказать, что даже вот э, грыжи межпозвонковых дисков, у меня приходили пациенты, приводили детей э, 12-14 лет. То есть вот этот процесс, он намного омолодился. Mm -hmm. Здоровье нации ухудшилось, и сколиозы сейчас очень много сколиозов. Я бы хотел посоветовать родителям, чтобы они обратили внимание на своих детей. Элементарное правило: взять, раздеть ребенка, поставить его спиной к себе, посмотреть на каком уровне плечики, на одном uh -huh. ли уровне, углы лопаточек проверить, э -э -э, проверить как складочки ягодичные вот эти uh -huh. вот складочки, положить руки. На бедрышки, не на бедра, а на подвздошные кости посмотреть, как одинаково, не одинаково. Mm -hmm. Если есть какие-то такие вот уже подозрения, смещения, какое-то все. Сначала это может быть функциональное какое-то изменение, что может это за счет мышц пере... идет такой перекос. Но если он есть, надо сразу брать ребенка, вести к врачу-специалисту. Понятно. То ли это вертебролог, мануальный терапевт, травматолог, uh -huh. детский педиатр, ну, педиатр, детский врач. Пожалуйста, но обязательно контролируйте, чтобы это было ну, поправимо. Uh -huh. Потому что у меня были случаи, когда вот буквально, когда начинается быстрый период роста, uh -huh. это буквально в течение двух месяцев ребенка закручивает так, что uh -huh. очень тяжело потом... Спасибо, Спасибо вам за ваші советы. Я надіюся, зрители так поступять. Друзі, Юрій Бондарюк, лікар-вертебролог, на сьогодні в гостях ми говорили про спину, про те, як нам слід з вами бути в плані здоров'я фізичного наших дітей. Ну і нам з вами не засиджуватись у білих кріслах, як я це наприклад роблю. А й ставати і займатися спортом для того, щоб бути здоровим. Генеральна спонсоранку Вок, не перемикайте.